Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Добрый вечер. В студии Алиса Шамба. И в начале выпуска коротко о главных темах минувшего дня. Ушел из жизни ветеран Отечественной войны народа Абхазии, герой Абхазии Сымбат Кирселян. В Гагре открылся современный центр репродуктивного здоровья Аяйра. Премьер-министр Александр Анква провел встречу с представителями Союза художников Абхазии с участием исполняющего обязанности министра Динары Смыр и генерального прокурора Адгура Агрба. Обсуждались вопросы, связанные с последствиями пожара в Национальной картинной галерее и возобновления работы выставочного зала. Как разъяснил генеральный прокурор республики, до завершения необходимых действий на месте происшествия и установления точных причин возгорания следует воздержаться от очистки помещений галереи и проведения ремонтных работ. По словам Адгура Агрба, по просьбе абхазской стороны российские специалисты окажут помощь правоохранительным органам. Премьер-министр ознакомил участников встречи с эскизным проектом комплекса картинной галереи, который был заказан в ноябре 2012 года. Нам предстоит очень большая совместная работа. Мы не откажемся ни от чьей помощи, при том, что государство будет нести основное бремя в этом процессе, сказал, подводя итоги встречи, премьер-министр. Александр Анква направил министру культуры России Ольге Любимовой письмо, в котором выразил благодарность за всестороннее содействие в связи с пожаром в Национальной картинной галерее Абхазии. Прибывшие в республику реставраторы делают все возможное в сложившейся ситуации. Надеемся на их богатый научный и практический опыт. И со своей стороны обеспечим выполнение всех рекомендаций, говорится в письме премьер-министра. Пресс-служба МЧС прокомментировала высказывания некоторых представителей культурного сообщества республики о том, что пожар в картинной галерее, произошедший 21 января, мог быть ликвидирован в более сжатые сроки в случае использования при его тушении специальной противопожарной пены. Противопожарная пена, являясь химически агрессивным соединением, применяется исключительно при ликвидации возгорания горюче-смазочных материалов или при ДТП для недопущения возгорания столкнувшихся автомобилей. Применение пены при пожаре в картинной галерее привело бы к полной и безвозвратной утрате всех живописных полотен. Такого же мнения придерживаются и российские реставраторы, говорится в комментарии пресс-службы МЧС. В частности, в ведомстве ссылаются на мнение специалистов Всероссийского научно-реставрационного центра имени академика Грабаря Елены Прохановой, которая охарактеризовала как положительный тот факт, что пожар тушили водой, а не химическими средствами, которые могли быть негативно сказаться на спасенных от огня картинах. Новобранцы Государственной службы охраны приняли присягу на верность Родине. Военнослужащие будут участвовать в мероприятиях на высшем уровне, нести почетный караул у комплекса правительственных зданий. Клятву на верность Родине дали новобранцы из Сухумского, Гуларыбского, Гудаутского, Чемчирского районов, сообщает пресс-служба ГСО. Церемония завершилась торжественным маршем личного состава. Сара Адлиба Данил Тимырипа Гуадула Тубазвет. Истобова конституция законку и псискера сшрукнуго. Ха паю дашина сигзо. Арат хараку арпызасви. Ай хабацверуца ква. Истобов сурат валчи шукного. Ишина сигзо. Сивилари сипсадги обстоен караха куйтри. Ахипшимля конституция шиглаши. Хацарала шизикчо. Я. Есть. Товарищ капитан, это ваш... Сипсад гелактер зашьёк! Сара, Тарба Родиона Слани Па, Квадурала Толба Звейт, Сипсад гелактер Энкара Губ Цикала Шазыку. И столбов, куя конституция, закон, куя псицкерала Цишрюк Нюху. Хаха Паха да Ишина Сикзу. Араб Харакуй, Арпызачвей, Хабацерит Цаква. И столбов, Сират Валчий, Шагнагой Ишина Сикзу. Сивилари, Сипсадгилы, Абснефенткара Хакуитри, Ахипшимри, а Конституция все гылащи, Хацарала и Шисикчо. Товарищ майор, рядовой Суму. Сипсадгилах через Азухьё.
На базе Абхазского госуниверситета планируют запустить в этом году школу МГИМО. Это стало возможным благодаря договоренности главы МИД Абхазии Нала Ардзенба и ректора российского вуза Анатолия Таркунова. В АГУ будут проходить лекции профессоров и преподавателей из МГИМО, которые будут затрагивать вопросы современных международных отношений, глобальной экономики, истоков современных конфликтов, разных аспектов государственного суверенитета. Продолжаем выпуск. Ушел из жизни ветеран Отечественной войны народа Абхазии, герой Абхазии Сымбат Кирселян. Бесстрашный воин, горячо любивший свою родину. Он верил в победу и поднимал боевой дух товарищей. Честный, жизнерадостный патриот. Так сегодня вспоминают его родные и друзья. Памяти одного из воинов легендарного танкового экипажа «Тигр», бойца Маркулского батальона, героя Абхазии Сымбата Кирселян, посвящен наш следующий репортаж. 3 героя из Маркульского батальона на легендарном танке «Тигр» ожидают команды, чтобы атаковать противника. Один из танкистов – бесстрашный Сымбат Кирселян. На этих кадрах он рассказывает, кто ждет его дома после победы народа в силах и боевом духе, которого он не сомневался. 2 детей, жена, мать. Мальчики, девочки. Танкист один растет, второй девочка. Молодец. «Это моя родина, я здесь родился, и я должен ее защищать». Это слова героя Абхазии Сымбата Кирселяна. Он с первых дней Отечественной войны народа Абхазии отправился на фронт и сражался до победы в экипаже грозного танка «Тигр», который одним своим появлением нагонял страх на врагов. Он был заряжающим. Если он не заряжал бы, конечно, было бы нам трудно. Хотя были такие моменты, когда у него ладони сгоревшие были, и он поднимал снаряд, снаряд один весит 32 килограмма, и он держал его минут 20. Сымбат Кирселян был душой компании, одним из тех, кто своим присутствием поднимал настроение окружающим, подбадривал в сложное время. Ну как, ребята, настроение? Отличное. А еще, вспоминают друзья, он был человеком с добрым сердцем. Ну, по жизни он был такой веселый. И во время войны, когда нам было плохо, конечно, взбадривал постоянно. Сымбат Кирселян родился 30 августа 1964 года в селе Лабра. Окончил Егорьевское авиационное техническое училище. Работал в Сухумском аэропорту механиком ГСМ. А прямо перед войной в колхозе имени Жданова в селе Лабра. С 14 августа 1992 года, находясь в рядах абхазского ополчения, принимал участие в боях в составе Маркульского батальона. Герой Абхазии Сымбата Кирселяна не стало 27 января. Он ушел после тяжелой болезни. Сымбат Кирселян – славный сын своей родины, память о котором навсегда останется в истории Апсна. Гугу Савардани, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. В Гагре открылся современный центр репродуктивного здоровья «Аяйра». Основная задача центра – выявление заболеваний репродуктивной системы, лечение бесплодия и индивидуальной консультации. Обследования проводятся обширно в разных сферах женского здоровья. Многие семейные пары сталкиваются с проблемами зачатия и вынашивания ребенка, от частых выкидышей и до невозможности забеременеть. Чаще всего с такими патологиями можно справиться, начав правильное лечение. Сегодня многие медицинские учреждения предлагают помощь в решении этих проблем, и будущие родители испытывают растерянность, пытаясь выбрать наиболее подходящие из них. Нашим гражданам уже не придется выезжать за пределы Абхазии, ведь в городе Гагра открыл свои двери Центр репродуктивного здоровья «Аяйра». Я очень долго к этому шла. И хочу сказать, что мы делаем великое дело. Екатерина Плужникова – врач-репродуктолог с 12-летним стажем. До того, как переехать в Абхазию, Екатерина работала с программами ИВРТ в Российско-американском центре репродукции и генетики человека. ИВРТ – это методы лечения бесплодия, при которых раннее развитие эмбрионов проходит вне материнского организма. В 2020 году я переехала в Республику Абхазия. Работала в медцентре «Альбамед», врачом-репродуктологом, гинекологом. Многие меня знают в республике. Занимаюсь я лечением бесплодия в естественном цикле. То есть те пары, которые пытаются забеременеть, но у них что-то не получается.
мы им помогаем. Мы помогаем тем парам, которые проходили неоднократно программы ВРТ, и достигаем с ними успеха естественной беременности дома. АЯИР оснащен современным оборудованием. Обследования проводятся обширно в разных сферах женского здоровья. Основная задача центра – выявление заболеваний репродуктивной системы, лечение бесплодия и индивидуальные консультации по беременности. АЯИРа – это мой ребенок. Я всегда своим пациентам говорю, мы идем по пути очень сложному. И есть у меня такая фраза «дорогу осилит идущий». И эти пары проходят на самом деле то состояние, которое сравнимо с войной. Они проходят и слезы, и отчаяние, и отрицание, и нападения, как часто это бывают близкие люди, родственники, и осуждение. И многие пары не доходят до результата, потому что они ломаются психологически. Но есть и пары, и, слава богу, большинство, которые достигают результата. Они проходят, они выигрывают, они становятся победителями. За 12 лет работы благодаря Екатерине в России и Европе на свет появились более 1000 детей, а в Абхазии за 3 года 50. В семье Салакая 8 лет не было детей. Много раз опускались руки, признается мама Соломона, который родился 2 года назад. Об Екатерине узнали через знакомых, попали на прием. Не прошло и 2 лет, как свершилось чудо. Она на самом деле очень хороший профессионал своей работы, своего дела. Она знает свою работу. И не то, что там она как врач, она как и психолог. И в семье Михеевых Марк и Глеб – долгожданные малыши. Сегодня двойняшкам 9 месяцев. Когда приходишь с проблемой, с такой, она уже примерно понимает и знает, в каком направлении нужно работать, чтобы помочь, максимально помочь в данной ситуации. Скажем так, это все сработало. Самое важное, что она, есть такое в частных клиниках, что ты приходишь и тебе придумывают какое-то заболевание. Екатерина Николаевна, она как раз-таки не навязывает, не придумывает никаких заболеваний, она все-таки из опыта выделяет вот именно ту проблему, которая действительно существует. Плазмотерапия, УЗИ-диагностика, дневной стационар – все это в Центре репродуктивного здоровья АЯИРа, расположенного в городе Гагра по адресу Ардзенба, 26. Премьера короткометражного фильма «Откровение» прошла в Госфилармонии. Картина посвящена 30-летию победы в Отечественной войне народа Абхазии и основана на реальных событиях. Подробности в репортаже Ланы Таркел. «Откровение» – так называется 40-минутный короткометражный фильм, по ощущениям длиной в жизнь, основанный на реальных событиях грузино-абхазской войны, посвященный матерям Абхазии, воспитавшим героев. Режиссер Тенгиз Джопова. В главных ролях актеры Русдрама Милана Лони и Саид Лазба. Фильм о войне. Этот фильм был создан по инициативе бывшего министра культуры Дауракова. По его инициативе в Абхазии был проведен конкурс. И в рамках этого конкурса сценарий этого фильма выиграл одно из мест. И при поддержке, частичной поддержке государства этот фильм был снят. Фильм о войне, фильм о трагической судьбе матери, потерявшей сына во время войны. Фильм, заставляющий вспомнить прошлое, атмосферно погружающий зрителя в ситуацию пережитого народом в грузино-абхазской войне на примере одной лишь конкретной семьи и с единственным главным посылом о том, что, несмотря ни на что, всегда, везде и при любых обстоятельствах в жизни побеждают главные человеческие ценности, спасающие душу подвиг и человеколюбие. Это было непросто, было слишком, наверное, больно в каких-то местах, сложно, но были рядом люди, которые правильно все подсказывали. И у меня в семье есть истории, связанные с войной. Очень много всего именно эмоционального фона я взяла оттуда. Фильм снят на абхазском языке. Лишь в одном моменте надломленная горем мать на русском обращается к арестованному юноше-грузину, вопрошая его о том, зачем он пришел сюда воевать и знают ли об этом его родители. Женщина-мать, главная героиня фильма, также отказывается понимать своего мужа, командира взвода, который не сумел сделать всего необходимого для того, чтобы их сын, пока еще живой, попал в список тех, кого будут обменивать. Но тот не просто не сумел, он не посмел. События в фильме развиваются быстро.
И вскоре приходит весть о том, что сына их больше нет в живых, он убит. Об участи грузина-юноши, пленника, несложно догадаться. Его тоже хотят убить, чтобы только так обменять. И здесь на защиту становится героиня фильма, мать убитого абхаза. Она предотвращает убийство пленного. Она принимает произошедшее. Она прощает. Ну, то, что она до конца своих дней будет разбита, это безусловно, но момент, когда, если вы помните, в конце, после обмена, она забирает тело сына, оборачивается, и там есть в лице этой матери есть некая победа над этими людьми с нашей стороны, потому что это великодушие, это некая такая сверхдоброта, сверхчеловечность, которая позволила ей поступить таким образом. То есть она победила. Участником одной из сцен в фильме, который сыграл в массовке роль грузинского гвардейца, стал и наш оператор ГТРК Астамур Кожба. Это уже не первый его опыт участия в киносъемках в эпизодической роли, но именно в этот раз, по его ощущениям, все было как-то более ответственно для него. И вот почему. В принципе, мне предложили сыграть роль грузинского гвардейца, который с группой ребят. Мы там стояли на мосту, у нас был обмен военнопленными с абхазской стороны. Мы отдавали там человека, и с нашей стороны а нам возвращали грузинского гвардейца. Это был обмен на Гумистинском мосту. Съемки проходили на Нижнегумистинском мосту в районе села Каман. Честно говоря, я пережил войну на своей шкуре, так сказать. Да. Мне было тогда 14 лет, когда началась война. И все эти тяготы войны я пережил на себе. Фильм «Откровение» обозначен как основанный на реальных событиях. По признанию режиссера Тенгиза Джопо, лишь после того, как был написан к нему сценарий, выяснилось, что точно такое же событие, аналогичное событию в фильме, действительно происходило в одной абхазской семье. Идея фильма в том, что война противна человеческой природе, она чужда ей. И хотя на первый взгляд может показаться, что фильм трагический, и он о смерти, он на самом деле получился о жизни. Фильм, безусловно, берет за душу, не оставляет равнодушным. Он описал и достаточно ярко смог описать очень тяжелую ситуацию, которая коснулась одной конкретной семьи. И я не думаю, что кто-то равнодушный вышел с этого зала. Я могу просто рассказать о своих ощущениях, что во мне вызывает подвиг этой матери. То есть это про что-то большее, что больше войны, больше правды, больше этого противостояния. То есть это любовь матери, безусловная любовь, она может отозваться в этом подвиге. То есть она может пробудиться в сердце каждого. То есть я почувствовала огромную любовь. Взволнованные зрители по окончанию кинопросмотра, который проходил в зале Абхаз-Госфилармонии, с трудом сдерживали эмоции и предрекали фильму большую фестивальную историю. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, во вторник, 30 января, на территории Абхазии ожидается переменная облачность, преимущественно без осадков. Температура воздуха ночью -2, +3, днем +5, 10. Температура моря +10. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.